Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня у нас на связи волонтеры. Это Александр с позывным «Бандеробей», предприниматель, и Ольга Костерина. Приветствую вас, Ольга, Александр. Здравствуйте. Да, эти Здравствуйте, люди студия. уже очень давно помогают батальону «Призрак». Кстати, я там тоже был, общался с ребятами батальона «Призрак», был у них в гостях. И вот сейчас я бы хотел пообщаться с этими волонтерами и обсудить вообще, чем они занимаются, какую помощь они оказывают и что, может быть, необходимо, какие проблемы у них есть. Итак, Александр, давайте начнем с вас, наверное, да? Вы можете описать немножко сферу вашей деятельности? Как именно, чем именно вы помогаете батальону «Призрак» и почему именно батальону «Призрак»? Ну, давайте так, начну сначала, как все это началось. То есть с момента начала военной операции, ну, я думаю, каждый, кому не безразлична судьба нашей страны, да, занял активную позицию в поддержке специальной военной операции и так далее. Ну, буквально уже недели через две состоялась наша первая поездка на Донбасс после начала операции. Вот, я разобрал свой автомобиль, вытащил, у меня старенькая «Шкода», вот, вытащил заднее сиденье, выпотрошил, грубо говоря, полностью весь зад. Вот, тогда у нас группа товарищей Ставропольского края, вот, Благодаринский район, самоорганизовали, сюда мы собрали, в принципе, не помню, но небольшую сумму, до 20 тысяч, по-моему, рублей. Э, Пробежались по супермаркетам, скупили продукты, это были паштеты какие-то, куриные, там, крупы, масло подсолнечное, сахар. Мы собрали тогда порядка 50 продуктовых наборов. Но это была первая поездка, это была больше поездка, так, проверочная поездка. Вот, и А где вы, прошу как прощения, бы, проживаете? Откуда вы везли все это? Ставрополь. Мгм. да, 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 да. Причем ехал целенаправленно, ехал на Волноваский район, как раз там велись жестокие бои, да, освобождались многие населенные пункты от украинских нацистов. Вот, заехал тогда в Докучаевск, наладил контакты с администрацией Докучаевска. Ну и как бы с этого началось. Мы первое время, конечно, помогали мирняку, как это принято говорить, да, мирным жителям. Но там было, конечно, самое страшное. Вот, голодные вот эти дети, которые из подвалов, вот эти вот костры, на которых просто варилось все, что люди просидели в подвалах, я не знаю, месяцами сидели в подвалах, пили воду с батарей. И я вам скажу, вот на контрасте, когда приезжаешь оттуда сюда, да, в тот же самый Ставрополь, видишь вот эти вот тюнингованные тачки, а такие же тюнингованные девочки, я не знаю, там, битком забитые рестораны, довольные сытые лица, то есть входишь в ступор, в недоумение, то есть неужели люди не понимают того, что происходит на самом деле, и э, где непосредственно нужно сконцентрировать свое внимание, если ты действительно считаешь себя патриотом и тебе не безразлична судьба нашей страны. Потому что я просто убежден в том, что сейчас на фронтах украинской войны, да, с украинским фашизмом, натовским фашизмом, скажу даже больше, решается судьба. И неважно, какая у нас страна, судьба нашей Родины, да, и неважно, какая будет Родина красная, да, там левая, там триколор и так далее. То есть по результатам, если мы, не дай бог, проиграем эту войну, страны просто России таковой не будет существовать. Но это мои личные убеждения, мои личные наблюдения. То, что творят эти нацисты, да, там, то, что творят с мирными жителями, с нашими военнопленными и так далее. Вот. Хорошего от них будет мало, мягко скажем. Вот, но я немножко отошел в сторону и помогали мирняку, как говорится. Ну, ездили в Докучаевск, ездили в Волноваху, Мариуполь, Донское, Березовое, в общем, ближайшие эти села помогали людям, возили медикаменты. Снабжение было очень плохое на этот момент. В общем, пытался заезжать в те населенные пункты, куда даже не попадала еще МЧС, ввиду того, что там еще были обстрелы. Но людям нужна была помощь, завозили медикаменты, сильно не хватало там
для гипертоников, для сердечников, медицинских препаратов, для тех же самых, вот, сахарным диабетом, люди, которые болеют. Причем приезжали, брали заявки, что необходимо. Приезжали, я возвращался в Ставрополь, собирали все это, собирали по крупицам, собирали финансы какие-то, кто мог, помогал там одеждой, вещами, вот, медикаментами теми самыми. Возвращаясь обратно туда, да, были налажены уже контакты с местными предпринимателями, там, например, города Снежное, где я там догружался горячим хлебом, буланок 200-300, горячий хлеб, и вот все это везли мирным жителям. Вот. Ну, а батальон «Призрак» искали давно, искал это давно, примерно знал, где место дислокации, ну, приблизительно, но выйти на них не могли, так как не было достаточно информации. А почему именно батальон? Ну, это интернациональный батальон, там служат и воюют до сих пор ребята из народа, простые работяги, простые шахтеры и так далее. Вот. Ну и в один прекрасный момент нашли человека в Предгорном районе, который ездил туда в батальон. Ну, вот, с того момента начали помогать именно военным. Ну, я вам скажу так, помощь военным и мирному населению, он сильно отличается. Если мирняк перемалывает любую помощь, ему просто необходимо все. Особенно в тот период, когда вот февраль, март, морозы, отсутствие каких-либо, то есть медикаментов, продуктов питания, свет, газ, ничего этого нет, холод и так далее. То есть все уходило по назначению, все нужно было. То с военными ситуация немножко другая, потому что нужно вести то, что реально необходимо. То есть не просто там, да, собрали, что попало, да, и отвезли, а то, что необходимо. В этом заключается сложность сбора, да, этой помощи. И вот поэтому мы к вам обратились, что нужна информационная поддержка, так как ее очень не хватает. Вот, и как уже говорили предварительно, у нас есть свои каналы, YouTube-каналы, вот, которые в свое время хорошо нас поддерживали, а мы выходили тогда на уровень помощи, что и буханки гоняли туда, и птички покупали, и тепловизоры и так далее. Вот, так что вот так вот. Ольга, тогда, может быть, к вам вопрос. Какая сейчас ситуация обстоит с волонтерской помощью именно вашей структуры? Вы говорили, что помимо того, что вы возите эту волонтерскую помощь, вы еще организуете какие-то предприятия, организуете, что-то делаете. Какие наработки, какие трудности у вас сейчас? Нет, ну это, наверное, громко сказано, что мы организуем предприятие. Ну вот, например, один наш, в общем-то, сторонник, он организовал в Липецке мастерскую по пошиву вот, нижнего белья, маск-халаты. Во многих регионах у нас где-то учатся делать вот эти вот маскировочные сети. В общем-то, это все делается. Ну, какие трудности? Трудности, как всегда, понимаете, надо подобрать материал, надо согласовать с военными, какие удобно, где у них должны быть карманы, где что-то им положить. Ведь у них же много и рации там, и где-то автоматы, где-то, извините, ложка с кружкой. Ну, это я так образно говорю. Нитки, опять же, информационная вот такая поддержка. То есть не обязательно вот у нас же есть вот люди, которые, допустим, вот не могут, да, вот деньги там отослать, чтобы сами закупали. Значит, они могут прислать материал, отрез какой-то материала, там какую-то молнию, какую-то фурнитуру. Ну, в общем-то, это предприятие тоже работает. Причем я хочу сказать, что приходят туда женщины шить, ну, свой выходной, вечерами, в общем, свое свободное время, понимаете? Ну, как вы знаете, у женщин вообще со временем свободным очень тяжело, но они приходят, несмотря ни на что, и это все шьют. Я вот здесь вот Сашу послушала, и я хочу добавить, на самом деле, те, кто не понимает, наверное, ну, как мы их называем, недвойнистом, что это не наша война, это мы там быть не должны, мы зачем туда полезли? Да все очень просто.
Все очень просто. Просто на самом деле вооруженные силы Российской Федерации упредили 22 июня 1941 года. И это все не просто так. И потом некоторым, ну, что греха таить, вот среди моих знакомых есть такие же, зачем тебе это надо? Ну, а ты вот съезди туда, я говорю, поехали со мной. И посмотри в глаза этим людям. Вот просто посмотри, ты просто с ними поговори. Пусть они тебе расскажут, а мне рассказывали это, как они переживали все вот эти уже, считай, 9 лет. Не считай, а 9 лет. Понимаете, вот в глаза этим детям взглянуть. И когда вот дети, просто спрашиваешь у них, а где папа? Папа на войне. А мама где? А мама иной раз вот работает, вот она не может просто, вот ребенка не на что содержать. Причем, понимаете, вот мы ездили с Александром, вот Александр у нас был Дед Мороз, но в силу своего возраста я не могла быть Снегурочкой, вот, чтобы у детей совсем. Ведь даже многие дети вот родились, которые уже после 2014 года, они не видели этого всего. У них не было новогодней елки, к ним не приходил Дед Мороз, он не дарил им подарки. Причем, что мы делали? Мы попросили директора приюта, пусть она заставит детей вот написать письма Деду Морозу, что бы ты хотел. Вы знаете, что самое поразительное? У нас, кстати, вот Аня Левашова, которая делала ролики и располагала на своем YouTube-канале, вот она ездила с нами. Вот мы поразились, если у наших детей там где-то спрашиваешь, что бы тебе хотелось? Ну, много денег, особняки, машину, то есть абсолютно другое. Там дети во всех письмах мирного неба, прекратить эти бомбежки, прекратить ну, вот эти обстреливания, все. Читаешь письмо и думаешь, хочу много конфет, мороженого. Девочка 16 лет, нет, 15 или 16, где-то так. Она просто написала, хочу, подарите мне блокнот и ручку там для записей. Понимаете, это вот эти дети, это дети войны, и это страшно. Так не должно быть. Мальчик 15 лет, это мы потом уже узнали. Мы также все, согласно этим письмам, расфасовали эти подарки, мы все их подписали. Ну, я была доброй бабой Ягой. Да, я играла там бабу-ягу. Вот. А мы приехали, мы устроили какой-то им праздник. И мальчик 15 лет, когда мы уже уехали, и директор детского дома, она сказала, он заплакал. Почему заплакал? Что не так? Ну, я как бы немножечко испугалась. Да ему никто никогда подарков не дарил. А многие дети, да, они первый раз видели Дед Мороза. Вот это страшно. Спасибо, спасибо, Ольга. Тогда, Александр, может, к вам вопрос. Какая сейчас ситуация сложилась с вашей помощью? Что необходимо, чем вас можно поддержать вашу деятельность? Ну, смотрите, ну, как я говорил, мы уже замахнулись на более весомые вещи, более значимые, да, которые могут и сохранить здоровье ребята в некоторой степени, даже, может быть, и жизни, вот, помочь им в выполнении военных задач и так далее. Это э, есть необходимость в запчастях на большие машины, как мы называем, да, есть необходимость в этих птичках, в квадриках, вот, и есть необходимость, есть нюансы по связи. Ну и, естественно, самый вот такой расходный материал. Вот сейчас мы, кстати, по поводу нашего пошивочного цеха, было закуплено дополнительное оборудование. Если раньше они, ребята, шили носки, носотрусы и так далее, да, то сейчас переключаются полностью на пошив летнего легкого мундирования для батальона. Именно будем обшивать батальон, будем готовиться к весеннему, осеннему периоду, да, вот самый длинный. Вот будем стараться обеспечить батальон именно в полной мере, именно вот этим. Ну, а расходный материал, как говорил замполит батальона, на войне просто все. Начиная от тех же самых чая, кофе и так далее, и заканчивая запчастями на автомобили, на те же самые квадрокоптеры, тепловизоры и так далее.
То есть потребность есть всегда, ты буквально только погашаешь вроде как частично какую-то потребность одну, да, определенную, тут же поступает заявка, Саня, если можешь, помоги, вот это, это. А там смотрите, как у вас что получится. А получается всегда по-разному, потому что, опять же говорю, все зависит еще и от медиаподдержки, потому что э, бегаем везде. Начинали даже были, бегал даже по церквям здесь, по старому, просил вот у церквей помощь, да, и там помогали мне, некоторые храмы помогали и детскими вещами, и пенорыльными, как говорится, да, средствами, шампуни и так далее. Ну, в общем, как-то вот так. Александр, такой вопрос. Скажите, пожалуйста, вот все-таки по поводу вот вашей мотивации. Ведь многие же говорят действительно здесь в России, что, мол, что вы творите, нужно эту бойню останавливать, а вы только вот еще только получается, подстегиваете это все. Вот что вы скажете на эти слова? Знаете, удивительно даже. Ну, то есть уже, наверное, даже самый глупый человек не увидит того, что происходит на самом деле. Ведь это не просто какая-то война олигархов, кланов каких-то, там, передел ресурсов и так далее. Это война, это то, что не успели доделать наши деды. Да, и вот для верующих людей особенности будет актуально сказано. Ну, вот если ты веришь и предстанешь там перед Богом, и перед тобой будет дед стоять, твой дед, который там пал на фронтах Великой Отечественной войны, и спросит у тебя, ну, а что ты сделал? Ну, что, отсиделся? Чем ты, мы жизни вложили там и так далее. Что для меня мотивацией? Ну, я свой выбор сделал уже давно, причем очень давно. Мои деды, два деда, прадеда не вернулись с фронтов Великой Отечественной войны. Я человек крайне левых взглядов. Я коммунист по своей политической ориентации, скажем так. Вот, поэтому для меня это важно, для меня это, ну, в приоритете это верхняя планка. Все остальное это вторично. То есть вот эти дыры в асфальтах, да, вот там пытаются переключиться многие наши левые политики, какие-то ЖКХ и так далее. Для меня это уже настолько, ну, не то, что там второстепенно, да, это важно, но это уже уходит на какую-то вторую планку, на второе место. Сейчас решается судьба нашей страны, сейчас ведется война с фашизмом, сейчас пишется столетняя история, вполне возможно. И результаты этой войны напрямую отразятся на нас, на наше поколение, будущее поколение, на наших внуков и так далее. Поэтому нельзя оставаться в стороне, нельзя быть безучастным, нужно быть именно вот, как я сказал. Вот то, что у нас уравнивают сейчас, опять же, там украинскую власть, там олигархов и украинских, и наших, вот это, как вы считаете, это равнозначные вещи? Вот опять же, Россия олигархическая, там путинская, такая вот вся нехорошая, и вот Украина, это равнозначные вещи или нет, на ваш взгляд? Вы знаете, если бы это была какая-то гражданская война просто за ресурсы и так далее, ну, дело в том, что это неоднозначные вещи, неравнозначные, я так считаю. Я Э, тоже так считаю. та противоборствующая сторона, она оседлала нацистскую, фашистскую идею, русофобию. Им нужны не просто наши ресурсы, да, им нужно уничтожить нас как этнос, как народ. Вы посмотрите, какая идет сейчас борьба с русским языком, уничтожение всего на корню. Как переписывается история, переиначивается все и так далее. То есть я считаю, что это неравнозначные вещи. Ну, я, наверное, добавлю. Во-первых, да, мотивация у меня такая же, как у Александра. То есть всем, кто мне пишет, это не наша война, это не нужно. Я говорю, подойдите и просто посмотрите семейный альбом. И загляните в глаза вашим дедам, которые ушли на фронт, невзирая ни на что. Что касается вашего вопроса, я задам. Нет, это неравнозначные, вот, ну, скажем так, вот правительство или как угодно их можно назвать. Вся ошибка в том, что у нас многие государственные предприятия, которые должны принадлежать государству и которые должны выполнять вот госзаказ оборонки, они в частных руках. И они свои условия диктуют. Вот в чем страшно, вот в чем беда.
И смотрите, был бы вот вообще социализм у нас, понимаете, не капитализм, не частный капитал правил. Вот такого всего не случилось бы. Была бы одна страна. Но, к сожалению, страну большую предали. Мы просто расхлебываем ее последствия. Никто никогда даже не посмелился напасть на СССР. Может быть, не в тему. Я помню, в начале, наверное, 90-х, в начале 2000-х, в конце 90-х, и когда вот начались вот эти вот маршрутные такси, я ехала, и вот чувствую, человек, водитель, такой солидный, видно, что солидный такой мужчина, и разговаривает, ну, не по-московски, будем говорить так. И вот что-то один раз мы потом познакомились, оказалось, он дальнобойщик и жил в Одессе. И вот представляете, в начале 2000-х он сказал: нет, я забрал семью из Одессы, где я родился, где я вырос, где у меня мама, папа, все, я оттуда уехал и забрал детей. Я говорю, а что такое? Как что, говорит, там начали запрещать русские школы. Начало 2000-х. А я хочу, говорит, чтобы мои дети учились на русском языке. В принципе, украинизация давно там началась, но все-таки еще допускался русский язык. Ну вот он рассказывал, я работал, говорит, дальнобойщиком. И вот когда, говорит, я ездил вот на больших фурах, Совтрансавто у нас такое было предприятие, вот я ездил, когда на больших фурах, подъезжаешь к таможне, вот уже пересек свою и въезжаешь в какую-то другую страну. Показываешь вот наш серпастый, молоткастый паспорт. Все вот так вот стояли, понимаете? И люди проезжали. Теперь, когда, говорит, я достаю паспорт Украины, а все спрашивают, Украина? Какая Украина? А что это за страна? А где она? Вот это все, что сейчас происходит, это последствия развала страны. А кто развалил? Мы с вами знаем. Товарищ Горбачев, даже товарищем не хочу назвать, и Ельцин, которому строит Ельцин-центры. Вот и все. Это вот то, что я хотела добавить. Спасибо, Ольга. Спасибо. Спасибо, Ольга. Спасибо, Александр. Мы сейчас тогда будем завершать. Ну что ж, я хочу обратиться тогда к нашим зрителям, уважаемые друзья. Вот есть такая группа волонтеров, которая помогает в том числе батальону «Призрак», где я тоже был. И, кстати, в батальоне тоже говорили, что именно вот волонтеры движения «За новый социализм» реально им помогают. Я тоже об этом слышал, кстати, и слышал слова благодарности вот, от ребят из батальона «Призрак». Уважаемые друзья, если у вас есть такое желание помочь этой волонтерской группе, то мы под роликом разместим их, опять же, какие-то контакты, там, видимо, их телеграм-канал. Вы можете пройти, посмотреть, чем они занимаются, как они помогают Донбассу и помочь, если, опять же, у вас есть такое желание. Итак, спасибо за внимание. Всем хорошего дня, хорошего вечера. До свидания.